Видите, все отходит. И если заденешь, оно все вывалится. Трещины в стенах, плесень и отсутствие элементарных бытовых удобств. В таких условиях вынуждена жить 82-летняя Ида Романова. Дому 142 года. За это время он был и общежитием, и даже вокзалом. Когда пенсионерка заселялась, износ здания составлял 64%. Прошло 18 лет, а дом так и не признали аварийным. Что дом не признанный, будет, значит, ремонт дома, вас переселим на время в комнату. Ага. И какой ремонт мы вам сделаем, частичный, то, значит, я должна оплатить. Он весь рассыпается, вот посмотрите. Хоть как делай, как они капитальные, какой ремонт они разберут, и он упадет. Но ветхие стены – лишь полбеды. Вода из колодца непригодна для питья, ведь под домом болото. А в 30 метрах от жилья проходит железная дорога. Постоянный шум – обыденность для пенсионерки. Даже не слышно друг друга. Не слышно. Вот такой стук в доме. И уже посуда вся гремит, все трещит. Это невозможно. Пенсионерка обратилась в межрайонную прокуратуру. Там Иду Романову обнадежили, что у нее есть все шансы переехать из старого дома в благоустроенную квартиру. В ходе проверочных мероприятий установлено, что дом, в котором проживает гражданка, имеет признаки аварийности. Вместе с тем администрацией Восточного сельского поселения длительное время не предпринимается мер по признанию дома аварийным. В связи с этим Камышловская межрайонная прокуратура в настоящее время организована работа в подготовке искового заявления о признании дома аварийным. А вот новый глава сельской администрации признается, что пока только пытается разобраться в судьбе привокзальной избушки. Дом обследован межведомственной комиссией, то есть он признан требующий ремонта, он не признан аварийный. Мы сейчас еще рассматриваем варианты, то ли мы будем его восстанавливать, смотрим, что будет нам, скажем, экономически лучше, или восстановить его все-таки, или признать его аварийным. Никаких сроков по ремонту или расселению администрации и прокуратура не дают. Сама Ида Романова уже никаким обещаниям не верит, но все еще надеется переехать из своей привокзальной избушки. Евгений Алексеев, Кирилл Ростовский. События ОТВ.